С какой целью вы решили организовать эту общественную организацию? Для чего? Какова ее идея? Какова ее идея? Это точно. Ну, полное название я сейчас назову, и вы поймете. Общественная организация сторонников активного образа жизни «Восточный ветер». Там кажется, как будто ты там побывал уже. Плохие люди туда не ходят. То есть мы поддерживаем людей, которые хотят быть активными. И везде я была. Это точно. Которые стремятся к здоровому образу жизни. На катамаранах, на байдарках каталась. Это точно. Все, что связано с активом, это альпинизм, скалолазание, это водные виды туризма, горный туризм, пешеходный туризм, велотуризм. Плохие люди туда не ходят. С ними интересно, весело. Это точно. Люди становятся добрее. Это точно. Это наше. Иди не снимай. Это наше.
возможность приобретать навыки, необходимые для занятий альпинизмом, прямо в городе. Для этого в местном ДК сооружают скалодром. Здесь будут заниматься все желающие города Доброполья. Ну, в принципе, не только Доброполья. Скалодром предназначен для занятий как альпинизмом, так и скалолазанием. Такая своеобразная тренировочная база. Изначально мы идем туда, чтобы отойти от города, от цивилизации. И когда заканчивается поход, многие, даже новички, говорят, не хочется возвращаться домой. Плохие люди туда не ходят. В горы, походы. Это точно.